Здравствуйте, дорогие друзья! Вас приветствует канал по мелочам и его бессменный ведущий Сергей. В общем, сегодня у нас поступило такое предложение развести костер. Не простой костер, а костер, который можно будет разводить в местах, где либо сырая очень почва, либо снег лежит с сугробами, короче говоря. Это будет костер-столик. Очень удобный костер, горит примерно около 3 часов. Как бы увидите все сами. Давайте начнем потихонечку. Меньше разговора, больше дела. Так, друзья, берется моток бечевки. В принципе, я всегда его ношу, вожу с собой. Это как бы не моток, а моток. Ничего тут сложного нет. Берутся эти палки наши и сматываются где-то в районе середины. Бечевки не жалейте. Это будет ваше основание для костра. Не удивляйтесь ничему. Именно так костры и делаются. Так, потом их разводим на манер козлов. Вот так вот. И наматываем бечевку еще вот так вот посередине, чтобы они никуда не делись, скрепливаем, таким образом скрепляем. Вот. Все гениальное просто. К этому долго идти тоже не пришлось. Ну и для верности еще на остатках обтяните 8-очки. И завяжите, тут не важно, как вы завяжете, тут не для красоты. Вот он, один козл готов, в принципе. Вот они, уверенно стоят. Такое же перекрестие делаем со второй ерундой. Матюка. Завязали. Примерно посередине. Стягиваем покрепче, тягом покрепче. Немного разводим и делаем все то же самое, что я говорил. Протягиваем их вот здесь. На несколько разов. И 8-очку походим. Чтобы не переживать. Этот костер может гореть от 2 часов и более. Все будет зависеть от того, как правильно вы его заложить. Еще не помню, с каких времен это делаем. Наверное, с самого детства. Особенно когда любили ходить зимой на лыжах. Были сугробы, и костер развести в сугробе было тяжело. Это надо было либо расчищать снег, потому что снег под огнем подтаивал и костер тушил.
грубо говоря.